Художник представник українського необарокко, один з лідерів нової хвилі. Мистецтво художника виникло на межі радянської та пострадянської доби. Переглядає кліше радянської культури. Поєднує у своїх творах національні і радянські символи, міфи та утопії. Взагалі, чесно кажучи, не очень представляю, який ще може бути смисл життя, кроме творчості. украинское искусство сейчас вот, через 20 лет наконец то как бы, начинает уже так всерьез интегрироваться скажем и проявляться вот, в мировом контексте искусства это действительно это безусловно конечно же очень европейское искусство очень восточноевропейское но очень э, своеобразное энергичное и наверное вот эти все 70 лет советской изоляции 20 лет какой то такой скажем э, невнятной ситуации культурной Здешние, они оказались, в общем-то, достаточно полезными. Это все-таки остается очень своеобразным и достаточно уникальным явлением, скажем, вот, ну вот, в европейском контексте, хотя бы как минимум. Искусство это обмен какими-то очень концентрированными идеями. Искусство это не товар, искусство это процесс. Самый актуальный вопрос современного искусства это вопрос этики. Их всех интересует только честная позиция художника, то есть по отношению к себе, к жизни. В искусстве сейчас, конечно же, важнее всего это искренность и сила, скажем, выражения автора. Это завтрашний день. Художник это не BBC, не CNN. То есть и даже не там не наш канал 24. Художник — это человек, который вот как бы через, через себя пропускает, в общем-то, обязан, то есть, во всяком случае, это делать. Он вырабатывает э, новые этические нормы. Меня вдохновляет э, то, что, скажем, последние там, 30 больших работ были написаны благодаря тому, что у меня не было ни малейшего плана, где я их буду показывать. Меня вдохновляет то, что я написал работы, которые не имеют никакого, скажем, вот социального значения. На самом-то деле пальма в данном случае в моем каком-то, если это рассматривать в каком-то социальном аспекте, она была всего лишь символом, скажем, вот такой вот э, невозможности нахождения этого рая, потому что ты все равно сидишь под пальмой, где бы ты ни находился, и все равно как бы, все равно твоя голова занята твоими мелкими проблемами, среди которых ты находишься. То есть это, собственно говоря, как бы это о красоте и о бессмысленности, скажем, человеческой жизни. Уезжать к пальмам, с одной стороны, глупо, потому что ты все равно не убежишь, с другой стороны, глупо к ним не уезжать, потому что тогда ты лишен даже каких-то элементарных то есть представлений о том, как могло бы быть хорошо. То есть это, скажем так, тренировки перед перед тем, как перейти в вечность, то есть, как бы, чтобы понять. То есть человек, не понимающий, что такая красота, он не заслуживает того, чтобы как бы, к ней стремиться. самый важный аспект, почему я сейчас вдруг отказался от традиционных медиа. То есть несколько лет назад ну, то есть я отказался от холста масла. И вот сейчас я остановился на маркерах. Это меня избавило от необходимости трудиться. То есть это слишком много работы. То есть эта работа очень тормозит вот эту возможность непосредственно очень быстрого самовыражения. То есть как бы такого ну, быстрого и, соответственно, искреннего. Картины, сделанные то есть, маркерами, это уже не труд, это чистое творчество. Меня интересуют глобальный культурный процесс, а не производство некого товара. Значит, товар стоит дешево. То есть жизнь это очень ценная вещь.